Каждое утро будил нас бодрый голос старого петуха. И нам всем казалось, что солнце терпеливо ждет его пения, чтобы взойти и осветить мир. С гордой осанкой прославленного полководца обходил он курятники, и его отеческую заботу чувствовали все, от мала до велика. А ну, выходите. У цыплят известно бодрости хоть отбавляй, но утренняя зарядка была для всех обязательна. И ты твой? Налей. О! А где был цыпленок? Где ты? Ленивый. Я здесь. Малыш ты мой дорогой. Пошел. Вот наш герой. Он всегда отличался богатырской внешностью. И, может быть, потому злые языки прозвали его полуцыпленком. Шагом марш! Цыпленка часто говорила, что ни одно яйцо в мире еще не носило такого бедового птенца. Опять сюда. Чтоб тебе пусто было, Маша. Цыпленок! Беда. Там у полуцыпленка от страха душа в пятки ушла, а внизу рекой лились слезы. Ну ладно, хватит. Thank you.
Неужели все кончилось, и навсегда остановилось маленькое сердце полуцыпленка? Открой глаза, цыпленок, посмотри на этот мир. Умереть всегда успеешь, ты должен жить. И мне нелегко стоять одной, на этой голой скале удержусь. Иди. Не отчаивайся, иди. Я высохший бук, не шелестят больше мои ветви листвой. Посмотри на меня, и ты убедишься, что в смерти нет ничего хорошего. Держись. Иди, цыпленок. Пойду. Иди. Ой, мама. Что это? Не бойся. Мы не змеи. Не змеи. Мы корни. Корни. Иди сюда. Иди, малыш. Ужасно. Надо жить. Жить. Иди. Шагай осторожно. Осторожно, осторожно. Подойди. Пей. Пей мою воду. Пей. Все утоляют жажду здесь. Ну что, хорошо? Ожил то-то. Иди, торопись. Когда же конец? Отойдите от него. Не бойся. Смелее ставь ноги. Так. Шагай. И вот подрос наш цыпленок. Время залечило старые раны. Молодец. Иди. Воспоминания прошлого не давали ему покоя. Мучила жажда мести.
нравлюсь я тебе, а ты, на что ты похож? Неумытый, взъерошенный, знай смысл жизни в красоте и любви. Впервые почувствовал, что не хлебом единым живут на этом свете. О-о-о! И сердце курицы подвержено злому чувству ревности. Унизительнее этого прозвища для петуха. Волчьи ноги и железный клюв. Вот что нужно петуху. Пусть и нас помнят. Место для двоих. Выручайте, они убьют друга, конечно. Ладно, отойдите. Желтенький силен. Полуцыпленок, как скала.
не справится, нет? Смертью бравого вояки умирал старый петух. Молодец, парень. Ты добил нашего врага. Я умираю спокойно, надеюсь на тебя. И возвещать царю поручаю тебе. Поднимите. Еще разок пропою перед смертью. Достойный был петух, вечная ему слава. И каждое утро, а ну выходите, бодрым криком будет землю предков наш цыпленок, возвещая начало нового дня. Шагом, марш!